Всем привет, дорогие друзья, с вами Драгон, Хелл, собака и Дэдпул. Поздоровайся, чувак. Всем здравствуйте. И сегодня мы с вами полезем, как я обещал, на завод, на заброшенный. Вот он, видите. Короче, и мы сейчас находимся на каком-то мосту. Тут вода, короче, какая-то. Мы хз, что это? Там можно в лесу, где доски трухлявые. Да, сейчас мы, короче, пойдем на завод. Мы идем. Если что, мы сейчас... ладно, не буду объяснять. Мы, короче, сейчас на треугольнике на машзаводе. И, короче, идем к машзаводу. Там еще какая-то хрень заброшена. Ну, я хз, что это? Я туда не лазил еще. Летом пройти. Летом не так приятно. Ну, это понятно. Хотя нет. Этим летом было еще грязнее даже. Не помните? Не буду так грязить. Ну, это когда мы с Глебычем... Нет, когда мы, наоборот, с тобой с Глебычем ходили, было, наоборот, грязно. Ну, в принципе, да. Что тут говорить? Сейчас осень. Сегодня вообще передавали вроде бы снег. Мне даже дедушка говорил. И главное, ребята, чтобы сейчас чопы не пошли. Как в тот раз. Мы, короче, когда с Вованом и с Вадюхой лазили, я тебе рассказывал, нас чопы запалили. А у них ружье было и собака. Мы, короче, знаешь, вот, ребята, видите, вон там здание какое-то. Ну, там, короче, там какое-то хранилище. Мы, короче, раз, под дверь пролезли и погнали. Потом в какую-то степь вышли и потом пошли просто напрямую и вышли к гаражам. Вон к тем, которые там находятся. Короче, был полный пердец. А типа не факт пролезть через забор? Но мы были вон тут, вон там даже. И вот, ребята, этот завод отсюда. Страшный такой. Какой-нибудь сейчас сталкер вылезет, блин. Ладно, не будем говорить о плохом. Рома уже начинает прикалываться. Кстати, ты сегодня полезешь? Или как в тот раз? Я тебе потом больше скажу. Че? Ты полезешь. Ну а ты? И я полезу. Полезли. Ребят, мы скоро подойдем уже к самому залазу. Где будем залазить? Вот, смотри, смотри. Здесь не залезем. Тут Залезем? это. Тут стекла. Иди сюда. Я, конечно, думаю, что мы тут пролезем. Не в трубу, не ссыте. В трубу я сам не полезу. Мне сыкова. Где? Сейчас, ребят. Где? Вон. Какой трубы? Мы туда не залезем, мне кажется. Ну ладно, давай здесь залезем. Если что, я тебе руку дам. Вот, короче, ребята, идем залазить. Сюда мне надо пролезть. В принципе, уже пролазил. Не в первый раз. На, снимай. Доверяю тебе. Снимаю. Да ладно, держи двумя руками. Я одной могу подержать. Ой, я снимаю что-то не то. Не, ничего. Твоя жопа в кадр очень входит. Я не помню, как мы залазили. Блядь. Вы сначала ногу туда вставали. Ногу сначала, потом уже завалили сами. Наконец-то. Ну и правильно, чтоб не валил. Ну и правильно, чтоб не валил.
Может, следишь, я тебе подам. Шли сначала, дебил. Так, теперь Рома залазит. Давай, если что, я подам руку. Как видите, ребята, вот какой, как тут крипово. Все хлипкое. Течет все. Дальше, вот, смотри. Так, Ромчик залазит. Ромчик молодец. Да, а если он упадет? Он не упадет, не ссы. А как звали-то? А ногу сначала. Ногу. Ногу? А за что держаться-то? За вот эту штуку. Во! Это все получается. Это даже удачнее, чем у меня получилось. А? Я даже удачнее, чем у меня получилось. Потому что я с портфелем. Блин. Давай. Малорик. Вон, Ром. Вон выступ, да. Все, ребята, мы залезли. А, у тебя тоже портфель? Да. Так, сейчас прыгаем. Сейчас мы, ребята, полезем вон туда. В тот раз мы туда лазили с Глебычем. Еще, ребята, кстати, в тот раз вот мы зашли вон туда, дверь открыли, точнее, выбили даже ее. И, короче, за нами погналась собака какая-то. Мы такие двери закрываем. Потом я, короче, бегу к этой красной хрени, подскальзываюсь, падаю. Потом забираюсь на нее. Короче, вот такой... А, ну да, но... Хер мы отсюда вылезем, я тебе отвечаю. Тут видишь стекло, а... Все стеклами закрыто, поручни. Не на что опереться. Че, полезли? Бля, мне, конечно, неудобно лезть, у меня камера. Кстати, тут уже, как мы видели, кто-то провалился. Потому что там есть дыра. Вон дыра. Сейчас я аккуратно к ней пройду. Вот, короче, ребят. Видите просветление? Блядь. Рома, блин. Там кто-то костер жжет. Ребята, там кто-то костер жжет. Не знаю, видно, у меня нет. Короче, сейчас мы нажмем на паузу и свалим отсюда по-быстрому. Я понял. Ребят, короче, Давай слезай быстрее. вот такая история. Там, короче, дядьки какие-то жгли костер. Может, конечно, дядьки. Да, я точно видел, как там был огонь. И, короче, мы тут свалили. Сейчас, короче, мы вам покажем еще одно место, через которое мы сваливали. А его не закрыли. Смотрите, ребята, вон щелка. Мы через нее пролезли и сранили отсюда. Подержи. Че, погнали? Да. Пусто. Там дверь открыта. Мы, кстати, ее с той стороны открыли сначала. Подержи дверь. Давай. Я держу. Все, ребята, мы внутри. Видите, тут какой-то хранилище тайное. Видимо, на какой-то конец света, может быть, на взрыв этого завода. Не знаю.
Ну тут, короче... Бля, я подумал, там что-то горит. Вот здесь, ребят, короче, полки. У них какие-то хрени. Точнее, на полках уже почти ничего нет. А мы отсюда тем временем сваливаем. Пошли. Текс. Здесь, кстати, тоже дверь открыта. Мы тут не были. Ну да. Бля. Я чуть не поскользнулся сейчас, ребят. Сука. Еще бочки тут какие-то. Еще вон какая-то хрень заброшенная. Может быть, мы сейчас тут, конечно, полазим, если никого не будет. Блядь. Иди за мной. Ребят, ну, короче, услышали. Вот туда, короче, нам надо идти сейчас. Ну, не в эту заброшенную хрень, а вот туда вот, дальше. Ага. Смотрите, стой. Ох, залез. Покорители бочек. Ёпта. Чё? Это локомотив вроде. Хотя нет. Че, идем, ребят, отсюда? Сваливаем, вон иди сюда. Да ладно? Не, нам не туда. Наоборот, там собаки. Там собаки. Ну туда. Если там железная дорога, значит нам туда. Или мы слишком далеко зашли. Короче, ребят, сейчас мы нажмем на паузу, вернемся, когда уже дойдем до... Точнее, выйдем из этой заброшки. До встречи. Так, ребята, мы уже выбрались из той пустоши, как я не знаю, назвать, короче, из заброшки. Я, короче, немножечко наебнулся, ну как немножечко, вот у меня там вся жопа грязная на штанах. И мы сейчас, ребят, наверное, снимем небольшой паркурчик такой, если тут, конечно, никаких чуваков не будет. И пойдем ко мне переоденемся. Ну, наверное, будем продолжать. Ребят, короче, там какой-то чел прошел. Пиздец. Какой-то такой, это, может, бухой или обкуренный, я не знаю. У него шапка как у хоккеиста. Такая... Она мокрая. Она мокрая. Я понял, это когда тут все. Может, и здесь залезть, но она мокрая тоже. Так, ребят, я, конечно, сейчас немножко обосрался. Да реально, чел такой идет просто. Он просто как будто бухой. Идет такой. Кстати, смотри, теперь мы не залезем сюда. Гараж убрали. Ребят, раньше здесь стоял синий гараж маленький. Я не знаю. Чтобы, наверное, мы не лазили. Короче, вот с этого гаража можно было перепрыгнуть на синий гараж. И потом сюда залезть. Угу. Ну, ребятки, видео подходит к концу. С вами был Dragon Hell и Дэдпул. Подписывайтесь на каналы наши,